Так, делаем чай для бронхи. У нас очень хорошо и при простуде, и тех, кто курит. Так, здесь у меня гвоздика. Вот он. Ну, можно целую, просто у меня мол. Все, не буду. Корки апельсина. И душистый перец. У меня душистого нету семена. У меня есть вот такой зеленый. Вот. И солодка. Добавим сейчас. Так. Это у нас солодка. Корень солодки. И пакетик черного чая. Теперь все заливаем. Так, накаливаем. Все, 15 минут. Можно пить вкусный чай. Полезный.